Любовь – это таинственная магия, способная сращивать в одно целое двух людей, которые еще недавно, может быть, и не знали о существовании друг друга. И только благодаря Всевышним силам и неповторимым изгибам судьбы и дорог они встретились. И в их сердцах зародилось нежное чувство любви, которое даже слышно, если просто молчать. О ней можно не говорить громких и ярких фраз, потому что любовь можно увидеть на счастливых лицах наших новобрачных. Как и говорится в пословице, хранимое в сердце отражается на лице. Сейчас мы еще раз возвратимся в эти прекрасные мгновения и испытаем то счастье, которое царило в тот незабываемый день, день нашей свадьбы. Наконец-то и пришел наш долгожданный день, день нашей с тобой свадьбы. С самого раннего утра внутри меня бегали мурашки от мысли, что сейчас я поеду за тобой и заберу тебя в мир нашей любви, в мир, в котором ты будешь мне женой, а я тебе мужем. С Эльмирой мы познакомились 5,5 лет назад. Встречаться начали буквально через неделю после знакомства. Зацепила, что ли, улыбка красивая, глаза и натуральностью своей. Что вот я первый раз ее видел не накрашенной, как обычно, девушке, а именно такой, какая она есть. Вот. И как-то постепенно, чем-то она так зацепила, приглянулась, что вот начали встречаться. Ну, я в своем выборе уверен, потому что все-таки мы столько лет вместе, и Мира, я тебя очень-очень сильно люблю. Я полюбила Антона, потому что он очень обаятельный, вот, красивый, добрый, умный, а его голубые глаза, улыбка, супер! Он очень сильный, мужественный, интересный и умный. Ну, я его очень люблю. Я люблю с ним ездить в машине, я люблю петь ему. Я люблю петь ему странными словами, когда он говорит, что за чушь ты несешь. Он мой бог, он мой Геракл, Аполлон. Мне с ним не страшно. Он меня всегда спасет, всегда поможет, всегда выручит. Он мой друг, теперь еще и муж. Он мой спаситель. Он мне как подруга, брат. Он мне как все. Вместе мы пройдем огонь и воду. Мы прям вообще все поборем, и все вообще супер будет. Все классно будет. Мне очень хотелось, чтобы в это мгновение ты была самой счастливой и не переставая ощущала мою любовь к тебе. На протяжении всего праздника я мечтал окружить тебя невесомой аурой моих искренних, горячих чувств. Затем у нас были романтические прогулки. С самого утра была ясная погода.
зарождалось невероятное блаженство, и само солнышко, освещая, купало нас в своих лучах. Непринужденно и по-пьяному нас качал ветер. Ветер наших объятий, поцелуев, страсть. Мы не замечали никого, только ты и я. В огромном потоке гостей, тостов и поздравлений. Это праздник, который навечно будет в наших сердцах и воспоминаниях согревать нас. We say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. Stay, stay. 'Cause all my life I felt this way, but I could never find the words to say. Моя родная, я клянусь в своей любви навечно. Рукой до звезд я дотянусь, чтоб ты жила беспечно. Я подарить тебе хочу тепло в своих объятиях и лучезарный цвет небес в накупленных мной платьях. И поклянусь тебе, что я хорошим буду мужем, и в стирке помогу белья, сготовлю вкусный ужин, и обещаю верным быть и ласковым супругом. Обиды все могу забыть и буду просто другом. Клянусь тебе, что будешь ты единственной на свете, которой каждый день цветы несу я на рассвете. И нежно на руках носить, как дорогой подарок. Хочу тебя озолотить, хочу быть просто рядом. Мой милый друг, клянусь тебе быть доброй женою и каждый день в твоей судьбе раскрашивать любовью. В прекрасный алый страсти цвет добавлю нежность неба, на ушко прошепчу «Привет», не требуя букета. И с лаской долго целовать уставшего с работы и никогда не попрекать за поздние приходы. И ссоры наши я прощу, не буду долго дуться, и разногласия подслащу тортом с чайком из блюдца. Кормить вкуснее я смогу котлеты и супами, и романтичными снегу пишу «Люблю веками». Тебе я буду навсегда лишь верной подругой, и от своей любви я в дар тебе рожу сынулю. Тебе, любимый, я клянусь, все сделаю реально, к тебе рукою прикоснусь, все будет идеально.